У Украины все в порядке с точки зрения государственности. У нас есть недоразумение Зеленский и Ермак, это банда, которая сидит в парла в этом, и в парламенте, и в правительстве. Но на сегодняшний день это жертва. Жертва людей. По-другому пожертвовать невозможно. Путин еще не понял. Или даже понял, но пытается воздействовать на Трампа и всех остальных. Но он не понял, что им уже играют. Что и он не может выйти из тюрьмы. Вот воскресный налет фактически поменял расстановку сил. Путин теперь явно проигравший. По Путину нанесен удар по ядерной триаде. Но обратите внимание, как Путин не в состоянии измениться. Не в состоянии остановиться. Потому что начал эту войну в одиночку, Потому что это была блажь Путина. Потому что Путин, не находя экономические ходы выхода выходов из кризиса, потому что после 2019 -го года, когда случился ковид, когда уже прошло 28 лет со времени крушения Советского Союза, когда Российская Федерация тоже праздновала свое 28-летие, Путин не смог перестроиться. Потому что Россия должна была идти уже давно без Путина, с новыми лидерами. Давно уже должна была начать перестройку. В конце концов, и у нас Зеленский свалился как гробовщик старого режима, гробовщик тех олигархов, которые сидят, гробовщик старой системы, фактически собой показывая, что в Украине, оказывается, могут собрать клоуна. Это же позор и фактически приговор тому, той системе выборов, которая сейчас в Украине. Это приговор президентскому правлению в Украине. Но мы могли пройти этот приговор достаточно мягко, потому что переизбрали бы положенный срок Зеленского. Избавились бы от него, и пришел бы новый человек, и мы бы дальше модернизировали сторону Европы и всего прогрессивного человечества. Но Путин решил сохранять свой ублюдочный режим,